Всем привет! Вот решил показать, какая у нас сегодня погода. Ветрище дует очень сильный, деревья гнет. Сегодня 25 метров в секунду. При этом за 30 жара. Как бы комфортно, только ветер. Мне он не мешает. Электричества нет. Упало дерево и порвало провода в той стороне. Так, иви, вот здесь ива растет. И все ветки растрепала, обломила там их. Ну, потом схожу кроликам соберу. Так что вот такое дело. Сегодня подъехал домой, шипит колесо, но полное. Постояло 2 минуты и пустое. Вот такой конфуз. Доделал процентов на 50 трактору капот. Теперь мой трактор не совсем похож на КМЗ. Вот как-то так выглядит. Здесь потом еще поставлю боковинки пластиковые, железные с капота соки. Ну и с этой стороны тоже. Такой тип капота мне даже больше нравится. Как-то на трактор похоже. Глушитель сварил. Колено с шестерки взял. Немножко обработал старое. И приварил сюда. Вверх будет коптить. В бок здесь вот опору куна сделал. И получилось так, что дымел он прям на опору. Закоптил здесь все. Вон там новый кран, все в саже. Но это все помоется. Как бы теперь коптит в никуда при нагрузке. Так, капот потом доделаю. Вот это все прокрасится. Сзади вот здесь даже не знаю, что делать. Тоже красить надо. Ну а капот останется под пленкой. Как бы все очень красиво, мне нравится. Уголки некрасиво получились. А здесь будут закрыто все. Здесь будет где-то вот до сюда еще сантиметров 5. Так что потом, когда доделаю, покажу. Еще сейчас нет электричества, генератор работает. Генератор инкубаторы крутит. Он у меня слабенький, 900 ватт. А нет, этот киловаттник, 900 ватт стоит. Вот. Ну, все дома включено, компьютер и все. Так что нужно немножко подождать. Свет сделают, потом я феном вот эти места, где заклепки внутри, прогрею, чтобы оно хорошо прижалось. Дрычки прокалю, воздух выдавлю. Ну и будет нормально. У меня на оке, на капоте это все было достаточно прилично. Пленка, конечно, самое что не есть дешевая. Вот эта пленка 1,5 метра шириной и погонный метр длины стоит 300 рублей. Так что решетка с МТЗ. Вот это вот новую купил. Буква с КамАЗа. Ну, 2 убрал. Все хорошо прикрутил. Капот теперь открывается вот так. Здесь такая шумка приклеена. Здесь упор. Здесь еще решетку надо сделать. Потом, когда все доделаю, наверное, поставлю гидроупоры. И замок из кабины будет открываться самопроизвольно до такого состояния. Так что мне так больше нравится. А заводской капот не подошел. Ну, распределитель здесь тоже удачнее получилось. Вот эти вот 3 рычага я сделал, 3 секции. Здесь у меня не было, когда я трактор покупал. Ну, щитка. Щиток я сделал самодельный. Обвернул его как бы резиной с полика с трактора. Ну, резина советская. Естественно, она полопалась сразу же прям.
Год отъездил, все полопалось. Хочу купить кожзаменитель самоклеющийся. И потом ее обклею, будет все хорошо. Здесь масло капает с распределителя, так и не удалось мне устранить эту всю ситуацию. Да, еще, кстати, вчера генератор сгорел. Но это все решаемо.